Привет, ребята, с вами, конечно, я, Марго ТВ, и добро пожаловать на мой второй канал. И у нас, ребятки, в Майнкрафте поддерживается Miners Welcome. Майнеры, короче. Добро пожаловать в Майнкрафт. Давненько не было видосов на этом канале. Все дело в том, что я был в отпуске. Ссылка на телеграм-канал не будет в описании, но вы можете найти ее на моем первом канале. А вот на это уже ссылка будет в описании. Ну, ладно, не буду тянуть. Что ж мы сегодня будем делать, ребятки? Мы, ребята, я думаю, кто смотрел видосы на основном канале по игре Метель, то понимает, думаю, что мы будем строить проект Метель в Майнкрафте. Никакой хардкор, творческий режим. 4, ну давайте врубим чисто по приколу. Чтобы мобы не мешали, я врублю мирную сложность. Также, ребята, не стесняйтесь писать в комментариях свои новые идеи для данного проекта. Но мы начинаем создать новый мир. Он создается. Водичка. Ну, алло, мир, ты создаешься. Я тебя жду уже 10 лет. Ура, начал создаваться, господи. Да блин, вода. Так. Ну, чё? Давай грузись, квадраты. Давайте квадраты. Они грузятся. Они пополняют свою популяцию. Чё я, блин, сказал? Завантажить. Мне кажется, это не совсем лучшее место, чтобы строить наш проект Метель. Джунгли! Ладно. Уже где будет. Давайте хотя бы найдем ровную поверхность. Вот куда-нибудь прилетели. Где это? Это просто равнина. О, деревня! Привет. Даже с порталом. Это саванна, ребят. Мы в саванне. Вот чё ты летишь-то вверх? Вот, ребят, мы уже и на равнине. Хотя не совсем это равнина, конечно, я бы сказал. Чё ты... Он просто на shift зажал. Чё ты shift зажал? Чё? У меня залипание клавиш, что ли, какое-то? О, пчелы. Здорово. Ладно. Нам надо искать место для нашего проекта. Вот, думаю, вот тут будет хорошо. Так, ребят, пол давайте... Вот куда... Вот какой пол может вписаться? Я думаю, всегда вписывается, конечно же, вот это. Всегда. Достижения, конечно же, тут еще ничего нету. Вот я не знаю, из чего сделать стены. Вот из чего их можно сделать, да? Я буду смотреть Метель на телефоне, чтобы понять, что там надо, да как делать. Так, захожу. То есть я думаю, что... Да пофиг вообще, какую маску один. Пускай уже будет Чумной доктор. Заходим в первую главу Метели, потому что будем строить именно ее. Давай уже пропускайся, история. Так. Стены. Мне кажется, стены можно построить из не знаю даже чего, но... Не, вот это не подойдет. Давайте из андезита. Так. Ладно, вырублю пока что. Так, значит... Ой, куда ты поставил? Вот так. Пока что так поставим. Потом я вообще хочу всю эту территорию, которая, по крайней мере, чуточку подойдет для нашего с вами проектика. Ну чё, где эта штука? Вот она.
И мне кажется, я чуть больше там поставил. Да, я чуть больше поставил. Не, еще больше надо. Блин, я не думал, что надо прям так много. Ну, типа, там же пол довольно-таки большой. Довольно-таки долгий. Да куда ты ставишь, леший? Вот так вот. Я думаю, потом его еще расширю. Ладно, заходим. То есть... блин, мы же еще внутри ничего не застроили. Давай ты, ставь. Застраиваем, ребятки. Потом еще построим стены. Так, давай. Так. Давай. Вот так. Стены потом построим. Сейчас я хочу возвести клеточку. Так, берем отмычку. Ну, знаете как? В принципе, тут клетка сделана. О, молоток. Классно. Извиняюсь. Так, ну клетку. Клетку, в принципе, можно... Знаете, как сделать? Сейчас найдем клетку. Где клетка? Клетка. Ладно, посмотрим на... Ах ты ж! Тут на стенах еще кирпичи проглядывают. Я понял. Давайте искать кирпич. Кирпич? Вроде тут где-то он должен быть. Еще я хочу клетку найти. Блок для клетки. Декоративный инструмент. Угу. Так. Вот ступеньки. Нам не нужны ступеньки. Нам нужен именно кирпичный блок. Вот. Иногда они будут проглядываться. Так, где... Где это? Алло? Ну, в принципе, нам еще люки пригодятся. Я люк возьму какой-нибудь. Вот не знаю прям, какой люк брать. И где его вообще искать, блин? Редстоун. Может, тут будет это? О, люк. Люки. Вот возьмем вот этот люк. Давайте... Где это? Где? Транспорт. Не, ну в транспорте оно по-любому не будет. Декоративные блоки. Вот. Давайте, то есть оно идет... Ага, тут уже стенка будет. Это так не подходит. Это... Ой, ёшкин матрешкин. Это уже прям дом какой-то у нас получается. Ладно, ставим. Подожди. Нам же еще надо будет как-то вылазить оттуда. Да блин. Ставим вот так, вот так. Давай. Yes! И наверх. Хотя пока что наверх ставить не буду. Redstone. Каменная кнопка. Это будет у нас отмычкой. Так. А как оно? Эй. Да блин, капслок. Ага. Но оно потом еще раз открывается. Я думаю, нам нужно переделать наш механизм и вместо этого поставить рычаг. Давайте протестим. Отлично. Ага. Я не могу. Оно так будет?
Нет, оно так не работает. То есть мне по-любому надо вниз. Тогда мне придется сломать на секундочку. Выбираемся, ставим. Ага, ах ты ж. Мне надо по-другому. Ага, вот. Вроде есть контакт. Ставим. Вот, да. Все, теперь мы можем вот так вот пролазить. А назад уже вернемся? Нет, назад не вернемся. Или вернемся? Ну, алло. Короче, пока что я не знаю, как это приобрести, как это сделать. Ладно, пока что пускай будет так. А мы построим стены. Так, подождите, у нас же еще идет дверь. Вот тут где-то у нас идет дверь. Давайте возьмем дверь. Redstone. В Redstone дверь, да. Вот это. Это получится. Ага, она открывается не в ту сторону. Тогда. Так, и как оно? Это не круто. Это не круто. Вот, теперь оно правильно открывается. Он же еще выбивает, типа. Ап. Да блин, нос. Ладно, давайте дальше выстраивать стенку. Там же еще бочка идет. И... уже у нас наступает ночь. А если... Ага, оно так не сработает. А так. Вот так можно? А если оно не работает? А я уже выбраться не смогу. Подождите. Я до сих пор буду думать над клеткой. Ну-ка. Блин, оно в ту сторону закрывается. А нам надо, чтобы она закрывалась. Блин, а ну куда ты поставил? Ну. Так, ладно, давайте, знаете как? Сделаем вот так. Подожди. Ага. Но оно не закрывается. То есть надо по-любому будет как-то это закрывать, пытаться. Может, его надо, типа, чтобы оно вниз открывалось, типа, как-то вот так. Нет, надо, чтобы оно вниз открывалось. То есть, типа, вот так. Или закрывалось. Я не знаю, как это сделать. Я не знаю. Оно не ставится. Короче, пока что сделаем вот так. И мы потом будем ставить вот так вот доски. Или кирпич. Пока что это получается как-то нелогично, но я больше потом буду прививать к реалистике, чтобы у нас все получалось. А потом, ребятки, со временем, я думаю, мы построим и вторую, и третью, и, возможно, даже финальную 4-ю главу метели, если она выйдет, конечно. Она выйдет, я думаю. На F можно менять предметы? Нифига. Из второй в первую. А я не знал, ребята. Я не знал, что на F можно вот так вот сделать. Это непривычно. И сделать вот так.
А это теперь не берется. Ладно. Берем. Ага. Я не знал этого. Но может на Майнкрафт Java, ребята. Ладушки. А у нас же еще тут окна потом идут. Вроде вот тут идет дверца. А вот тут щиток. Ага, да, у нас тут идет дверь. Дверь, это пофиг, как открывается. Но вот тут же маньяк выбивает, поэтому она должна открываться в ту сторону. И у меня, блин, ночь наступила. Все. Исправили проблему нашу с ночью. Продолжаем строить наши стены. Вот я думаю, что вот тут у нас будет окошечко. Вот такое. Вот так. Тут у нас столик будет. Давайте, в принципе, столиком и займемся. Где эта штука для стола, ребятки? Точнее, как штука. Полублок. Вот, ребятки, полублок. Двери. Думаю, не пригодится пока что. Хотя она пригодится во второй главе, которую мы будем строить со временем. Но пока что мы же не строим, значит, она нам не нужна. Как бы это так сделать? Давай, ребятки, вот так. Вот так. Отлично. Столик мы сделали, а потом же еще идет вот эта штука сверху. Вот такая вот полочка. Я дальше пойду посмотрю, что там в метели у нас. Так. Да, вот эта полочка и... тут вместо окна кирпич выпирает. Тогда построим вот так кирпичи. Как раз в 2 блока там кирпичи. А окна где? Окна вот тут где-то. И вот тут. Отлично. Так, что тут еще есть? Тут есть чертеж кирки. Чертежом кирки что мы сделаем? Мы сделаем... Вот декоративные блоки есть. Из декоративных каких-нибудь блоков, думаю, сделаем. Redstone. Ладно, будем искать. Поиск. Давай. Тут еще есть у нас показывание 14 декабря 2013, то есть календарь. О, может же еще из вот этого. Во, чертеж кирки. А чем он не чертеж? Ах ты ж! Тут у нас календарь идет, да, ребята, я только сейчас это вспомнил. Да, вот этот календарь 2013. Вот тут, ребятки, у нас бочка. Какой у меня язык хоть стоит? Понятно. Декоративные блоки, где-то тут будет бочка. Бочка, ты где? Так, а там что? Ладно, пока что бочку забьем. Ага, там еще есть у нас, ребятки, кровать. Берем кровать, значит, и ставим вот сюда. Там есть кровать. Я все-таки хочу найти бочку. Бочка. Вроде же она есть в Майнкрафте. Да, вот бочка. Дишка на украинском. Прикол. Ставим над бочкой. Ага, над бочкой. Вот прими морской фонарь. Это у нас, точнее, переключатель. Вот этот. Теперь рамку бы найти. По сути, где-то тут она должна быть. Вот, даже светящуюся рамку возьмем. Ну!
если смотреть с одной стороны, то вроде все правильно мы сделали. Ладно. Так, дальше. Вот тут вот эта штука, возле которой у меня молоток заспавнился. Так, поставим. И вот так. Ага, уберем, то есть. А тут сверху что? Я ничего другого не придумал. Все. Так, значит. Вот тут у нас еще шкафчик есть. Его мы сделаем из моховый покров, снег. О, снег! У нас... Блин, наверное, надо было в зимнем биоме делать. Это плохо, что я построил в летнем биоме. В лесу. Ладно. Это нажимные плиты, декоративные блоки. Вот, тут у нас ковры. Берем белый ковер. Вот так. Это у нас... Я, знаете, что предлагаю? Вот тут... Ах ты ж, ладно, пока что сконтентится вот так. Хотя, знаете, что я придумал? Давай, бери. Давайте вот это заменим на сундучок. Где у нас тут сундучок? У нас же тут ящик. Может, потом как-нибудь поменяем. Все, вот так вот пока что. Ладно. Так, что дальше? Давайте построим. Веревка тут свисает. А типа как она будет свисать, если у нас потолка нет? Ладно, забьем пока что на это. Вот ящик. Тут у нас ящик. И для него я возьму рамочку, самую обычную. Самую обычную рамку. Вот такую. И что-то красное надо. Вот флаг красный. Рамка. Красный флаг. Ну, что-то какая-то фигня. Ладно, давайте что-то другое поставим. Вот допустим. Что допустим-то? А что допустим? Я не знаю. Вот что можно красного взять? Красное. Ничего другого в голову не взбрело, кроме как поставить шалкер. Все. С этим покончено. Идем дальше. Так. У нас тут еще всякие коробки. Ладно, шумим. Открываем. Тут мы переклеиваем провода. Возвращаемся. Пока маньяк идет, я предлагаю построить еще больше всяких улучшений до нашего проекта. Ну, то есть мы, ребятки, уже знаем, что вот так хотя бы мы уже будем как-то лазить в свою клетку. Здорово, маньяк. Он пришел. Что тут не так? Видимо, показалось. Ладно. Так, что у нас еще есть на этой стене? А у нас на этой стене, не поверите, елка, хотя сейчас лето. И тут тоже, кстати, проглядываются кирпичики. Вот так вот где-то. Возле кровати. Кирпичи нам, я думаю, еще пригодятся. Там елка. Вот как можно елку построить? Ладно, берем, значит, это мангровое, азалия, акация, нет, темный дуб, вот это, и возьмем какое-то дерево. Вот так вот. Елка у нас стоит вот тут.
Пока что, конечно, это не совсем реалистично, но да ладно. Ну да ладно, ладно. Ладно, да ладно. Что я вообще говорю? А потом у нас вот тут еще будет ванная, но мы ее пока что строить не будем. Что еще у нас есть? Панель управления. Тут еще провода идут, но у нас еще должна быть панель управления. Панель управления мы поставим в точно такую же рамку, что и вот это. Хотя, мне кажется, эту рамку, пожалуй, надо... заменить. Так, ставим. Ха! Прикол. А давайте теперь, получается, вместо этого поставим вот так. Вот так. А вот тут мы тоже поставим рычаг, но только повернем его. Вот так. Все, теперь вроде бы это отличается. Я уберу сияющую рамку, и у нас опять ночь. Ладно. Дверь маньяка у нас. Возле нее есть типа коробочка. Вот. Коробочка. И... Блин, ну куда... Чё это? А коробку? Как мы сделаем коробку? А как мы сделаем коробку? Голову. Ладно, пока что у нас будет вот так вот выглядеть коробка. Если вам, ребятки, что-то не нравится, я напоминаю, вы можете писать в комментариях свои идеи про продление этого проекта. Но пока что, ребятки, я хочу на этом закончить наш видосик. Поэтому, если вам понравилась эта серия, то, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Что я сделал? Зачем я в чат зашел? Ладно. Если вам понравилась, ребятки, эта серия, то, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик. Ну, а с вами был я, Тигр Маркова ТВ. Пока, тигря. Ой, блин, какой Тигр Маркова ТВ? Я же на втором канале. Ну, с вами был я, Маркова ТВ. Вы были на моем втором канале. На моем втором канале по Майнкрафту. Вы были в Майнкрафте. Чё у меня такое долгое прощение? Короче, с вами был я, Маркова ТВ. Вы находились на моем канале. Это была игра Майнкрафт.